У меня же есть выбор. 200 лет или 15 минут. Все выбирают 200 лет. Я умный. Выберу 15 минут. Ну что ты там, выбрал уже эти 200 лет? А? Нет, я умный. Я выбрал 15 минут. Ты умный? Да ты дурной, что ли? Детишки, вы уже выбрали 200 лет? Нет, он умный. Что ты лыбишься, карга старая? Смешно? А мое время на исходе. Сейчас расставлю все точки над «и». Стой, ты что выбрал, 15 минут? Ты же врешь, дурак, ты дебильный, что ты робишь? Бабах. Все, 15 минут прошло, и знаете что? Я не умер, но у меня метка королева школы.